Ремонт, который может устареть за год, и какие главные ошибки не сделать при выборе решений. Есть ремонт, который устаревает еще до того момента, как его успели закончить. Главный секрет в том, чтобы сделать гармоничный интерьер. Потому что если интерьер гармоничный, он сложенный, кто-то скажет: ой, блин, тут стены чуть неровные, они чуть шершавые. И то, на чем можно экономить, я считаю, это перфекционизм. Я думаю, что это, наверное, будущее. Быстро, гипоаллергенно, внешне прям окей. Какие тогда сейчас антитренды можем назвать? Вот прям для дизайна, что, допустим, ты посоветовала людям Не делать? Не делать.